Ох ты, наш красавчик! Ой, эх, как хорошо! А что это за нежности? Объясняю. Сегодня мы празднуем День Кузи. День Кузи? Ну, конечно. Ура! А с какого перепугу? Ну, как это с какого? День Бузи был? Был. День Веры был? Вроде был. Ну вот и день Кузи наступил, чтоб никому обидно не было. Обалдеть, мне прям не верится. И что, ты все мои желания будешь исполнять? Ну естественно. И даже самые сокровенные? Да. Видишь какой? Все, что пожелаешь. Ага. Но в рамках приличия. Кузь, я знаю, чего тебе приличного пожелать. Загадай нам огромную морковку, чтобы тебе и мне хватило. Не хочу. Ну, загадай нам тогда огромное корыто зеленой травки. Ну, чтобы мы объелись по-нормальному. Не хочу. Я буду загадывать то, что мне хочется. Вот и правильно, Кузя. Сегодня твой день. Ну-ка, и что это там этот балбес загадал? По-любому какую-то фигню. Вот, Кузя, держи свой новый домик. Святая морковка, это что за хоромы? Вау, класс, спасибо. Всегда мечтал про собственную квартиру. Маленькая, зато своя. Я что-то не поняла. А почему Вера мне такой домик не подарила на день Бузи? Ну ты же не просила. С новосельем тебе. Ой, как тут классно. Однокомнатная, но вместительная. Так, тут у меня будет туалет. Тут кухня. А здесь гостиная для гостей. Ну, так может, пригласишь в гости? Не, Бусь, тебя не приглашу. Почему это? Ты слишком много ешь. Ах так, ребят, ну и вы к нему в гости не ходите. Наоборот, ребятки, вас милости просим. Подписывайтесь на канал, звоните в дверной колокольчик и заходите в гости регулярно. Я могу даже печенек к чаю напечь. С изюмом, небось? Ага, фирменная рецептура. Ой-ой-ой, ну и живи сам в своем домике. Красивенько. Ну и живу. Ну и живи. Бузя, зацени. У меня тут еще и балкон имеется. Я могу тут летом загорать. Зимой буду внутрь прятаться. А летом тут буду коктейльчики попивать. Эй, ты, Карсон! Что? Смотри, не упади. А ты смотри, не лопни от зависти. И вообще, чего ты тут ошиваешься возле моих хоромов? Ну, не скажи. Были Кузины хоромы, а стали Бузины. Куда? Бузя, а ну на выход. С новосельем тебя, Бузенька. А домики правда уютные. Бузя! Только с соседями не повезло. Буська, ну правда, не наглей. О, Вера, глянь-ка. Бузя, выходи. Ну ты чего ржешь? Не могу. Вера, ну скажи ей, я тебя пришел выгонять. А позорный воротник зачем нарядил? Вообще-то это мой супергеройский костюм. О, ну и что ж ты за супергерой? Кабачок? Да не кабачок это, а арбуз. Тебе что, не страшно ни грамма? Да чего ж тут бояться? Вида твоего дурацкого, что ли? Я вообще-то кабачков не боюсь. Еще раз говорю, я арбуз. Да хоть баклажан. Не видать тебе, Кузя, твоего домика, как своей папы в этом воротнике. Смешной. Да. Ребят, что, правда не страшно? Вот, блин, ну ничего, есть у меня еще один план. Только вы это, не сдавайте меня, ок? А еще лайчик поставьте, чтобы все удалось. Кузь, а твоя спутниковая тарелка сигналы принимает? Бузя, выходи. Посмотри на меня. Да чего я там не видела? Рожи твоей. Я теперь не свинка. А кто же? Бобер? Слышь, бобер, выдыхай. Кузя, что с тобой? Тебя как будто подменили. Если ты это из-за домика так расстроился, что ж в бобра превратился, то сорян. О, Вера, глянь, что делается. Бузя, что ты сделала с Кузей? Почему он не двигается? И глаза такие стеклянные. А ну-ка, признавайся. Я... Что у вас тут стряслось, а? Я тут ни при чем. Он сам. Что сам? Взял и превратился в бобра. Маджик. Реально бобер. И хвост бобровый, и шерстка точно как у Кузи.
Кузя, неужели это ты? Отомри! Кузя, ты что, взаправду в бобра превратился? Поговорить ты хоть умеешь? Да, это все Бузя виновата! Она забрала у меня домик, и я стал злюкой бобра! И что, ты так навсегда останешься? А если я верну тебе домик? Ничего уже не поможет! Вера, что нам делать? Не знаю, может попробовать вернуть домик? Нет, есть идея получше! Друзья, требуется ваш лайк животворящий! Если вы хотите, чтобы Кузенька вернулся, поставьте лайк! А я никуда и не уходил, ха-ха-ха! Что? Ах ты ж меня обманул! Ах ты ж такой! А что ты опять в домике? Это мой домик! Это мой домик, Бузя! И день сегодня мой! Так что забирай своего нового друга и ступайте в свое болотце! А мне вообще-то пора отдохнуть! Эй, бобер, а ты прикольный и правда на меня похож. Ладно, будем жить вдвоем. Ах так, значит, для Бузеньки места не хватило в квартире, а для бобра хватило? Бузя, ты что, взбесилась? Нет, Кузя, это я еще спокойная. Эй, бобер, уйми Бузю. Вот так вот, ребятушки, пока свинки дерутся за свой домик, я в нем живу. Ага, сейчас, посвинься, бобер, я теперь тут тоже живу. И попробуйте меня отсюда выгнать. Ух, какая я злая! Ну вот, просто прекрасный день, Кузи, просто прелестный. Сначала подарили домик, потом его отжали. Был хоть бобрик у меня, и того сперли. Но ничего, Бузя, еще не вечер. Эй, а можно потише? Я тут сплю. Какова красота! Вера, ты прям сегодня как моя фея-крестница. Ой, крестная. Ага, спасибо. Бузя, лучше сюда не смотри. А то слюньками себе весь домик закапаешь. Чего? Чего он там чапкает? Бобер, тебе не видно? Я ж говорю, не смотри. О, сельдереюшка! Целые корыта! Ну ты, Кузя, конечно, везунчик. Мне такого дня Бузи, Вера, не устроила почему-то. Да это я просто желание умею правильно загадывать. Да, этого у тебя не отнять. Ну, вообще, хорошо, что с друзьями делишься. С друзьями делиться надо. Ага, главное, чтобы друзья не нагличили. Главное, чтобы друзья не жадничали. Хей! А я не жадничаю. Оно и видно. Эй, Солодой! Солодой! Ух, свинки, правду говорят. От бобра бобра... Ой, от добра добра не ищут. Верни мой сельдерей. Слушай, Бузь, а спорим, ты не влезешь в мой воротник. Воротник? Ага. Да, сплюнуть. Ну вот, зацени. Ха-ха, это ловушка. Что? Какая еще ловушка? Блин, как ты выбралась? Ну я же не такая толстая, как некоторые. Могу пролезть. Слушай, Буська, а тебе так идет? Может, ты и в инсту такую фоточку зальешь? Че, правда идет? А может, и залью. Друзья, кстати, подпишитесь на мою инсту. Ну все, тогда тебе воротник, а мне домик. Чего? Не, мы так не договаривались. Все, забирай свой воротник, а я пошла спать. Буся, выходи. А кто же с ребятами попрощается? Пока, ребята. Спокойной ночи, бобер. Ну ладно, будем, значит, жить втроем. Ну а пока мы тут будем обживаться, вы, друзья, посмотрите предыдущий выпуск про то, как мы с Бузей сражались против злобной няньки. Было круто. Всем спасибо за внимание, тёмки-бомки.